Выступление становится все круче и круче. Вы согласны со мной, Александр Юрьевич? Да, выступления уже стали на значительно высоком уровне. На второй смене вы все потренировались, увидели, что нужно для победы. Сегодня будет очень трудно выбрать из вас лучших. Пока все самые лучшие. Ну а дальше посмотрим. Удачи вам! Оставляем еще на месяц. И пятый отряд получает дополнительный Не, вот это не нормально, Кирилл. На главной площади салюта отряд номер 4. That you pledged your